Привіт всім любителям футболу, дивитись програму «Додатковий час». Сьогодні з вами я Гонг та наші гості – команда «Юнісеф». Хлопці, салют. Хотілося б дізнатися, що за команда. Дивна назва, ну доволі таки знайома усім назва. І як тут організувалися, як дізналися про християнську лігу. І, врешті решт, чого від вас чекати командам, які будуть грати разом з вами? Хто почне? Так, да, давайте я начну, як капітан команди. Отже, команда «Юнісеф». Так, да, команда «Юнісеф». была основана в 2010 году, довольно недавно, это осенью, это буквально мы собрались, mm -hmm. так сказать. Что ожидать? Ожидать можно всего, боремся за призовые места, хотим вывеса. Mm -hmm. так сказать. а как вы узнали про христианскую футболу? Вам кто-то порадок порекомендовал, вы играли за какую-то команду, или проходили поруч, чтобы что играют в хлопцы? А как это тут... произошло? Да, христианской футбольной лиги узнали, в принципе, с рекламы, с сайта вот ваш официальный сайт посетили, узнали, какие правила, вот решили вот заявиться. Ну, я бы сказал уже, намеры у вас довольно серьезные, да? я вижу, что вы действительно справедливая команда. У нас на этом диване сидят, зазвичай, три, а вы в пятерых все молодцы. Видно, что команда такая сплоченная коллектив. скажите мне, от, вы имеете уже опыт игры командной? Есть у вас какие-то достижения на уровне там, Um, не знаю, чемпионата.